Алло, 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 Лёш, алло, Лёш, выезжай, только что увидел такое, должен показать, должен. Итак, мальчишник в Вегасе. Представим, что это мальчишник в Вегасе. Сегодня я хочу пригласить, а уже точнее представить прекрасного Алексея, шефа по морепродуктам, а точнее красной икре, щуки и еще раз красной икре. И черной икре. Маэстро, вы ошибаетесь, черный. И черной икре. И прекрасного Ярослава. Ярослав, чем же ты занимаешься? Ты не щука и не икра. Я вообще даже не вогу, а собственно делаю. Еще раз. Кулинарис. Трезвая готовка. Ну, Ярослав, начнем с вас. Ярослав, 22 года, холостой, ищет себе спутницу. Да, это давай поженимся. 35 да, собственно. Я хочу рассказать о том, что на самом деле все это производство это достаточно очень сложный процесс. И многие думают, что это очень легко, и мы каждый раз видим наши продукты на полках в магазинах, в том же Перекрестке, в той же Пятерочке, там условно. Даже не задумываемся о сложности того, как эта баночка попадает, собственно, к нам в холодильник. Что, давай уже дернем, да, Леш? Леша, Ярик, да. Тёма. Мне кажется, дуэт Виагра только по-новому. Виагра, девочки! Сегодня нас поддерживают прекрасные девушки. Итак, я считаю, что давай уже поговорим о бизнесе. Что такое ваш бизнес? Давно ли он построен? Значит, бизнес в целом, само производство работает уже свыше 7 лет. Мы находимся в городе Камызяки, Астраханская область. Соответственно, наше направление это щучья икра, черная икра, раки, икорники и рыба, которая из полуфабрикатов. То есть полуфабрикатная рыба. У нас производство находится в городе Астрахань. Соответственно, производство уже свыше 7 лет. Мы занимаемся щучьей икрой, черной, раки и полуфабрикаты из рыбы. Что в них входит? Это котлеты, пельмени, стейки, нарезки и так далее. Я так понимаю, что вы также и выпускаетесь также в магазинах? Да, относительно недавно мы проводили работу, соответственно, с магазинами «Красный край», это известная сеть, ИП «Борюсик», это «Вкусвилл», да, и это многие другие ритейловские компании. Как успехи вообще в целом? Ну, если в наше время, так сказать, не самое легкое. Ну почему же? Покупательская способность, она всегда на высоте. Да. Качество продукции у нас признано неоднократно на международных выставках первым в России. Ну, не только в России, но и в мире. Не будем скромничать. Соответственно, сейчас мы развиваем направление розницы. Совершенно верно отметил Алексей, потому что совсем скоро мы запускаем вообще свой сайт, соответственно, брендированный, на котором можно будет абсолютно спокойно через все платежные системы, через любые способы оплаты заказать нашу икру, и мы доставим ее везде. Москва, Санкт-Петербург, если крупный заказ, пожалуйста, по всей России можем доставлять в том числе как розницу, так и опт. То есть, соответственно, мы в том числе альтернативно направлены на все разные стороны продаж. Вот, так что, если вы желаете, любой абсолютно вариант подойдет. Все ссылки будут под этим видео в описании первой строкой. Алексей, чем же ты сегодня хочешь побаловать всех наших девушек, ныне стоящих за кадром, и вообще в целом всех наших телезрительниц? Ну, мы хотим порадовать наших зрительниц вкусными драниками с добавлением щучьей икры в русской подаче. В русской подаче. Скажи, пожалуйста, а вот в Беларуси ты был? Потому что драники это все-таки оттуда. Был. Да. У меня был клиент, который заказал перед Новым годом, он мой постоянник, и получилось так, что он попросил сделать доставку автобусным рейсом, но предчувствовала моя пятая точка, то что надо ехать вместе с этим автобусом. Так оно оказалось. Автобус приехал на час раньше расписания. Мой клиент спал, и я его прождал 2 часа на автовокзале и передал ему оплаченную черную икру. Ярик, скажи, пожалуйста, какие планы, перспективы и самое главное, какие амбиции на ближайший год? Сейчас мы входим в крупные компании нефтегазовые и банковские, такие как «Газпром», «Лукойл», «Сбербанк».
Плюс мы запускаем полноценную розницу по Москве на данный момент. Да, в планах вообще у нас дополнительную линейку производства расширить. И, в принципе, как и у всех, как и у любых бизнесменов, завоевать этот мир за счет хорошей цены, за счет хорошего качества, стабильного и в целом своей отдачи. Как мы относимся к каждому к нашему покупателю, соответственно, мы уже об этом слышали, да, из моих уст. Вы должны прекрасно понимать то, что клиентоориентированность, как сказала Юлиана Караулова, это наш конек. А еще она поет «Аривидерчи». Артем. Насчет минимального заказа. Если вы хотите приобрести нашу продукцию путем самовывоза, можете всегда к нам приехать, мы будем не против, лично познакомимся, соответственно. Да, у нас адрес находится на улице Рябиновая, складские помещения, дом 46. И если также вы хотите заказать свою продукцию на дом с доставкой, также, пожалуйста, сумма заказа от 15 тысяч рублей. Более того, у нас всё по-быстрому. да, с Лешей индивидуальный подход. И действительно, для многих звезд мы делаем индивидуальные пакеты. Это ни для кого не секрет, это мелькало уже в сторисах. Если мы понимаем то, что у нас есть индивидуальный заказ от медийного человека, от медийной личности, скажем так, например, певцы, например, блогеры, например, спортсмены. Ну, в нем содержалась, получается, красная икра, черная икра, щучья икра, нарезка белуги, раки. Также мы в качестве уважения к каждому своему клиенту, вне зависимости от категории селебрити или это обычный простой человек, мы всегда кладем в пакет при заказе только свежий и только испеченный хлеб, масло и зеленый лук. Скользит веночек по воде, пересекая лунный свет. А счастье светлое ты где? А вдруг тебя на свете нет? И плывет веночек ночной воды, одинокая стою на берегу. Вижу отражение своей мечты, но найти ее на небе не могу. И плывет веночек. Друзья, уехал наш Ярик по работе. Я так понимаю, что у вас был срочный заказ, и он поехал выполнять его. Соответственно, сегодня... Как говорят, Милфа мамка позвала. Милфу мамка позвала. Я не знаю, что это такое, но, допустим, Симона, ты моя прекрасная, ты у меня уже была. Да, мой дорогой. Симон, ты приехала поддержать меня, Я своего всегда рада тебя прекрасного поддержать. друга Алексея. Конечно. Итак, расскажи, что же ты сейчас делаешь? Я сейчас нарезаю зеленый лучок для того, чтобы помочь Алексею подать Зеленый ли? его, Зеленый. его Русской икру. подачи. Ай, у меня сейчас глаза просто заплачут. Секунду. Какой-то жесткий Не зеленый плачь. лук. Всего одна Так, всё, тихо. осталась точь. Ночь У у нас нас с тобой. Поинтереснее, Леш, Еще один всего лишь день. Итак, Артемий, сегодня у нас, значит, с тобой И со мной. трио. Трио. Не так, как было в прошлый раз. Де-Жанейро. Рио-де-Жанейро. Итак, мы сегодня помогаем Алексею делать русскую подачу щучьей икры на драниках. Ух ты. Да, На драниках. на Я драниках. знаю, что ты любишь драники. Я очень люблю драники, но я тебе хочу побольше, поподробнее рассказать о нашем друге. Это мой близкий друг, мой партнер. Леша занимается морепродуктами и черной икрой. Он поставляет премиум сегмент. Это щучья, красная, черная икра, разнообразные морепродукты, которые прям премиального качества, без всяких добавок. Они абсолютно натуральные, без всяких консервантов. Я всячески рекомендую его продукцию. Я сама ее пробую, покупаю регулярно. То есть ты пробовала Алексея. Короче, я юзаю продукцию. Алексея, да, продукцию регулярно, и мне очень нравится, это очень вкусно. Вот, сейчас он подробнее расскажет нам о том, что же мы сегодня будем делать. Итак, сегодня мы будем делать русскую подачу икры с драниками, как Симона правильно подметила. Для того, чтобы нам приготовить именно русскую подачу щучьей икры, нам потребуется щучья икра. Щучья. Можно посмотреть нашу банку, как она выглядит. Это премиальная просто банка, это премиальный внешний вид. Неоднократно получала награды на международных рыбных выставках. Сейчас я вам покажу текстуру самой икры.
Можем ли ее продегустировать? Конечно. Тестим. Текстура самой икры. Икринка к икринке, икринки Я сейчас покажу, меленькие. как это Дегустация. будет. Не каша, однородная текстура. Дегустация. Друзья, давайте протестим, все равно мне. Меня не жалко, я кулинарист. Максимально. Мне нравится. Да. Максимально Вкусненько. не солено, максимально круто, мягко. И самое главное, чувствуется вот икринка. Икринка чувствуется. Текстура, да, приятная очень. Спасибо. Итак, приступим к готовке. Итак, нам потребуется глубокая миска, в которую мы непосредственно выкладываем наш продукт. Как хрустит, вы только послушайте. Алексей, ты знаешь, что ты первый мужчина, для кого я режу лук? Ой. Просто в моей жизни такого никогда не было за 34 года. Это просто О, что-то как вкусно. уникальное. Поэтому цени. Цени. Ну и попробуй сам. И как угоже это. Уля-ля. Итак, добавляем вторую банку. А гулять-то гулять, да? Щучья икра на данный момент, она довольно-таки стала дорогим деликатесом. И кто бы что ни говорил, глядя на полках щуку дешевую там, за 200, за 300 рублей банку, наша банка стоит примерно в магазинах от 1300 и выше. За банку вот такую вот 112 грамм. Почему? Просят, Потому вот, что- допустим, те или иные. Потому наши что мы зрители. смотрим на, Простите. соответственно, наш состав на банке, в котором указано, вот мы здесь читаем, просто икра щуки, соль. Тем, кому уже надоела красная икра, вполне себе, ничем не хуже. Глеб, мне очень понравилось. Ты знаешь, очень вкусно. И мне понравилась текстура. Она не клейкая, не липкая. Вот прям, ну, то, что надо, на мой взгляд. Она и не клейкая, и не липкая. Это комплимент. Мы добавляем икру щуки. Мусрет. И You are Мусрет? Можно еще. I'm Нусрет. А Ка. я Мусрет. Нусретка. Достаточно. Теперь мы берем немножечко растительного масла, можно любое, по вкусу лучше без запаха. Чуть-чуть. Леша, насколько я знаю, нам потребуется сметана, правильно? Столовую ложку сметаны выкладываем. И этот весь процесс мы начинаем замешивать. Даже, в принципе, кому по вкусу, мы можем. Скажи, пожалуйста, а сколько предпочтительнее сметаны добавлять? Но он добавил Ну вот на одну 2 чайную банки ложку. получается 1 Одну столовая столовую ложка. ложку. Да, ну мы можем как бы, в принципе, не Лёш, стесняться. я думаю, еще, да. Ну, то есть это по вкусу, да? Эх, раз, еще раз. Скажи, пожалуйста, а можно ли заменить сметану, допустим, на какой-то творожный сыр или на какой-то другой продукт? Лучше всего не... Сметана. Не экспериментировать. Мы это все дело убираем минут на 5-10 в холодильник. Итак, Итак, Леша, начинай. Ну, что могу сказать? Рад вас всех видеть. И предлагаю по кружке сока. По кружке сока. Леш, скажи, пожалуйста, вот как ты конкретно начал, именно почему именно с этой истории, именно с икры, морепродуктов? Тут история одного мальчика, который случайно оказался в нужное время, в нужном месте. И, кстати, прошу заметить, до начала того, как я этим начал заниматься, я не ел рыбу и икру от слова совсем. Совсем. Да. Я в детстве попробовал селедку, мне не понравилось. Вот, и я решил на этом закончить, скажем так, свой путь. И вот буквально 7 лет назад мне привезли партнеры первую партию рыбы. Я начал заниматься разводом. Да. то есть какая-нибудь более тихая? Это что? Давай история про мальчика. Не-не, начинай. Ты как надо. Давай еще раз. Это история одного мальчика, который до момента начала работы никогда в жизни не ел рыбу. И получилось так, что мои партнеры привезли первую партию рыбы в Москву, и я ее попробовал. Мне понравилось, я начал ее продавать по Москве, потом выходил на оптовые поставки в Санкт-Петербурге, на которых познакомился на международной выставке рыбной с моим текущим партнером по производству.
И начал заниматься икрой. Увеличил географию Мальчики, поставок. не хотите потерять картошку? Нам Бросайте, очень нравится, девочки. Там как как бы ты- 7 штук. Симона будет тереть. да Я потерять женщина, а сознание. не кухарка, в конце концов. Дайте вторую терку. Дайте вторую терку. У нас есть вторая терка. Ну вот. Артемий, как вам пришла эта идея снимать? Что вас одушевило? Повтори вопрос. Артемий, что вас одушевило начать снимать вот... Такой вопрос уже был у вас на программах? Нет, никогда не было. Давай еще раз задай, потому что я его как будто бы не слышал. Ну, сейчас задай его еще раз. Артемий, вот у меня вопрос к тебе. Что тебя воодушевило начать заниматься вот таким творчеством? Кулинарий. Ну? Смотри, с августа месяца я его снимал просто на телефон сторис. И это залетело. И мне говорят, давай кулинарный блог. Умею ждать. Давай Успенску. Итак, дорогие друзья, Симона, Лёш, мы уже натерли нашу картошку. Да. Старались, терли как могли. Что же мы Да, делаем очень старались. дальше с вами? Мы готовим Драники. Взяли мы картофель, отжали, получается, чтобы не было водянистым. Итак, нам нужно куриное яйцо для того, чтобы консистенция наших драников была более клейкой. Для того, чтобы это все скрепилось дело, я достаю одно куриное яйцо. Куда делась соль? И вот твоя соль, Алексей. Итак, спасибо, Алексей. Итак, мы добавили яичко, солим, можно добавить перец по вкусу и добавляем чуть-чуть муки для того, чтобы это все дело замесить. Симон, как ты думаешь, а если еще одно добавить? Я думаю, что на такое количество картофеля, наверное, нам нужно еще одно яйцо. Еще одно как Ну, вообще, 2 яйца лучше, чем одно, согласись. Согласен. Да, всегда лучше, когда есть пара. Итак, дорогие друзья, мы, значит, размешали нашу картошку вместе с яйцами, с солью. По вашему предпочтению это может быть еще перец и другие специи и так далее. Там есть мука, достаточно Чуть-чуть. муки, Алексей, на мой взгляд. Ну, хорошо. Ну, Алексей требует еще. мужской взгляд. Алексей требует еще муки. Хорошо, я ее перемешаю. Сейчас мы оставим всю нашу вот эту однородную, ну, не совсем однородную, но тем не менее массу постоять, чтобы она дала немножко воды и сока. И после этого мы выложим наши драники на уже предварительно разогретую сковородку. Сковороду. А пока, пользуясь случаем, я бы хотел поздравить нашу дорогую, любимую Любовь Успенскую 55-летием на сцене. Любовь Успенская, мы вас обожаем. Вы 55 лет творите чудо. От кабриолета до улетаю. И да по полюшку приду к тебе я скоро. К единственному нежу. А я по полю да по полюшку приду к тебе. А я по полю да по полюшку приду к тебе за 1000 верст. Тебе за 1000 верст. Я с переломанным крылом, но прилечу к тебе. Я с переломанным крылом, да прилечу к тебе за 1000 звезд. Тебе за 1000 звезд. Лёша! Ну и раз мы заговорили о Любовь Успенской, Давайте на него я смотрю и понимаю, пропадаю я. Симоночка, радость моя, ты что делаешь? Я жду, пока картофель максимально выдаст свой сок. Мгм, Мгм. мгм, Мы почти готовы. мгм. Жарко. Концовка. Мама, ради бога, я ни капли не пьяна, и не одиноко в другое влюблена.
пропадаю я. В другую сторону. Мама, вытри слезы, а иначе быть беде. Глупые вопросы, что я делаю? Пропадаю я. На него я смотрю и понимаю, пропадаю я. Дорогие друзья, мы готовы вам показать уже общее готовое блюдо. Симона, Леша, прошу. Мы берем намазку. с Накорми горсточкой. меня, Алексей. Алексей, Алешенька. Алешенька, умение. Алеша. Сначала ухаживаем за дамами. Итак, всем приятного. Аппетита. Друзья, пробуем. Итак, пробуем. пробуем. Ну, это правда очень вкусно. Белиссимо. Сегодня мы приготовили картофельные драники с щучьей икрой в русской подаче. А мне уже хорошо. Это очень вкусно. Итак, наши телезрители, нам очень вкусно. Пальчики оближешь. Я думаю, что это лучший выпуск. Готовьте с любовью. Это Успенской. самый главный совет. И нами.